Всем привет, меня зовут Саша и сегодня 19 декабря. И я вам сейчас покажу, что было 19 в 19 числах моих шести календарей. Поехали! Итак, в календаре по звездным войнам 2015 года была вот такая вот ионная пушка. Есть какие-то новые детали. И в фильме в пятой части она на хоте стояла и стреляла по звездным разрушителям, чтобы крейсеры повстанцев смогли пробраться сквозь их оборону. Вот. Потом в календаре по звездным войнам с 2014 года был такой вот Вообще даже не знаю Это вроде как не Барк Спидер Там какие-то цифры были Я точно не помню как этот Спидер называется Но в обзоре на деревню Эвоков там точно будет правильное название Так что тогда я точно скажу Как он называется Так я не помню так, в календаре по Лего Сити 2015 -го года была вот такая вот девочка с каким-то кренделем или что это, мороженое, не знаю. И с новым телефоном. Тут есть всякая музыка. Ну, хорошо, что это пропечатка. Вот. Потом в календаре по Лего Сити 2014 -го года был такой вот стол. С бутылкой пива, <laughs> с двумя рюмками и с курицей, которую пожарили. Она хочет удрать, но я ее назад положу. Вот. Потом в календаре по -Сити, 2010 -го года был вот такой вот красный вагон. И в календаре по 2008 -го года был вот такой вот строитель. Не знаю, обычно в оранжевой форме были строители, но здесь есть вот такой вот знак. Тут вот. Что это? Как машинист, что ли? Потому что на поезде в Лего Сити точно такой же знак. Вот он. Поэтому я не уверен, строитель ли это или нет. И у машинистов этих поездов тоже такой же знак. Так что, не знаю. Ну что, ждите новых видео. Их осталось всего лишь 5 на календаре. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Комментируйте. Всем пока.